О, сколько нам открытий чудных готовит просвещение дух! И опыт, сын ошибок трудных, и гений, парадоксов друг, и случай, Бог-изобретатель. Александр Сергеевич Пушкин. Классический пример пресыщенности, преисполненности, освобожденности. Вот когда говорю о таких явлениях, как ты, поздравляю их, то всегда у меня перед глазами эти бесчисленные костры, коих я нажег в своей жизни, вот сколько себя помню, и продолжаю жечь практически регулярно, каждую неделю уж точно парочку штук-то сжигаю костров. То есть сначала искра, все, начинает разгорание, это рождение, и вот треск там все еще, дымок, это еще шипение, это еще такое, набираешься опыта, где-то там не мытьем, так катанием, где-то через опыт сын ошибок трудных, да, где-то через какие-то там препятствия, все, потом вот в эпицентре разгораешься, эпицентр полыхает этот Змей Горыныч, это пламя, которое даже дыма не настолько высокая температура, что даже дыма не видно, полное сгорание прямо, да, и вот этот гагатит прям полыхает, что подойти невозможно даже на многие метры, да, и потом идет вот такое затухание, уже белый пепел берется, угольки, остывание, и вот эта чистота вот этого белого пепла и растворенного дыма, дым развеялся, пепел рассеялся, и благодать великая. Вот это, когда поздравляю таких явлений, как ты, вот это полнейшее, чистейшее сгорание, без копоти, без ничего. Я к чему хочу сказать? Ранее ты имел все, был очень финансово богатым, была очень большая фирма у тебя, доход огромный, благодатный, все, но всего этого не стало, а задолго до того, как всего этого не стало, у тебя были какие-то моменты, господи, сейчас бы где-то в покой уйти, вот как на дачу или где-то, поработать на грядках, пополивать, поносить воду, посмотреть, как растет то, что ты собственноручно посадил, порубить дрова, послушать этот треск печи, и чтобы никто, вот не надо жить без вот этих, блядь, скажи мне, часов, без телефонов, без каких-то вот этой суеты, Хавель, да, суета-сует, как по Экклезиасту, да, 7 книга Ветхого Завета, написанная царем Соломоном, да, ой, вот это вот, все бы хорошо, но уже как-то я устал, вот где-то уже были эти мысли, и вот вуаля, как это вот ты лишился этого всего, но, как говорится, баба с возу кобыли легче, да, зато обрел вот это как раз свободу, потому что быть в свободе, быть в благодати, трудиться тем, к чему лежит душа, то, что нравится, в том ритме, который именно сейчас для тебя важен. Может быть, тогда для тебя было очень это важно, это как и у меня в свое время. Я тоже очень, вот драйв был, кайф и в делопроизводстве, и в азарте, игры лотерейные, в которых я преуспевал, и что там говорить, тоже в свое время зарабатывал ого-го. Самый большой мой разовый выигрыш — это 238 тысяч долларов в австралийской лотерее ТАЦ. Я тогда шерстил, как говорится, и очень умелый был игрок. Ну, математические данности и вот такая математическая интуиция была в свое время у меня. Тоже, видишь, нету этого всего. Сколько я денег пораздавал и девчонкам, и мальчишкам, и все, и это. И сейчас продолжаю раздавать в виде одежды там, в виде тоже вот таких заработков, которые пришли, ушли, но мне больше доставляет удовольствие, когда они-то еще горят. У них-то, им-то еще до пепла гореть и гореть, а стало быть, когда ты в них подбрасываешь, это так, знаешь, когда костер горит, а ты его подправил. И оно еще сильнее стало гореть. Он вот что-то горит, а ты ему еще там подправил, поддул или подсыпал какой-нибудь порох, а знаешь, оно как загорелось еще, и тебе доставляет удовольствие, это кочегарка. То есть ты сам уже кочегар, которому самому уже вот это все стяжать и не нужно. А когда ты как проводник, вот эту энергию перенаправляешь ее в эти горящие огни, и когда они благодаря тебе начинают еще сильнее и сильнее гореть, ну, это такое, знаешь, забавное чувство кочегара. Вот, поэтому то же самое у меня тоже. И в спорте, господи, я в спортзале помню, аж сейчас вспоминаю, аж тошнить охота. По 6 часов в зале, 200 килограмм приседаю, тяга, 150 жму вот это, и все мне мало, и все мне мало, и все мне кажется, что чем больше я буду тренироваться там, тем я, ой, ну такое уже, что только, вот горел, отгорел.
освободился. Счастливый, бля, ой, как вот этот, знаешь, символ этого кота дворовый кот, когда он спокоен, там, ну, не по кошкам, ничего, гона этого нет, течи или как она там называется, ну, вот этих вот, этого, половых этих пристрастий гона. И вот спокойный кот идет, то там обоссыть дерево, то там угол обоссал, то пошел там порылся, насрал, там что-то съел, там что-то развалился, выспался тебе, ходит такой довольный, бля. Само вот это вот олицетворение покоя, похуизма какого-то, счастья, да, когда вот в этом состоянии пребываешь, то как же благодатно и торжественно бытие предстает не привязанным, не деформационным, а представлением, свободным представлением, которое ты и созерцаешь, как бы с величины абсолюта, ну, божественное прозрение, да, с пустоты, и в нем как бы пребываешь, испытываешь его изнутри. Благодатнейшее состояние, ну, его и называют просветление, озарение, одухотворенность, то есть ты в духе, то есть ты в свободе, все, освободился, все привязки разорваны, и ты благодатно пребываешь во все возможности в эталоне этой и в абсолюте свободы. Так что дивное благодатное состояние, я желаю тебе испытать его сполна, труды твои, чтобы были исполнены величайшего истинного твоего вдохновения и в том ритме, и в той уникальности, которая соответствует гармонии твоему ритму, чтобы у тебя бесконечно по жизни сопровождала красота, и ты видел ее во всем, в каждом камешке, в каждой травинке, в пролетающих облаках, в ветвях, там, значит, в орудиях труда твоих, которые сейчас в процессах и так далее, в ароматах, в жизни, во всем, в покое, в труде, во снах и наяву. Во всем это присутствовала красота, свобода, благодать и естество. Я приветствую тебя в этом состоянии освобожденности, полноценности, завершенности, ну и принятия. Принятие неизбежной данности абсолюта, все возможности в абсолюте же своем бесконечном, вечном. Приветствую тебя, ближний по духу, ближний по состоянию. Сам такой, поэтому себя и называю дур-дачник. Дурак, потому что он именно свободный, как свободная энергия. Ну, свет. Свет — это свободная энергия. То есть он уже как бы такой парит, порхает, все возможности вкушает. Ну и дачник, потому что физический труд, который для меня максимально любим, это, конечно же, вот перекопать, опилить, распилить, почистить, сжечь мусор, посадить что-то, полить. И, ну, весь комплекс вот этот разнорабочий, с уклоном на дачно-огородный вот такой вот труд и плюс чистильный труд этим, сколько себя помню, начал заниматься же этим до того, как еще читать и писать научился, лет с 5 этим занимаюсь, то есть ведра, там, тяпочки, всякие грабельки, лопатки, жег костерчики, мусор туда клал, все, что горит, занимался этим еще до того, как читать, писать научился. Это же, как это, на круге своя, к этому же и вернулся отгоревший вот в этих вот, скажем так, самых стихийных и амплитудных состояниях, которые были по уникальности распределены в моем явлении, так же, как и у тебя. Поэтому приветствую тебя в свободе, в благодати, в естестве, при исполнении тебе в абсолюте. Мы рождены, чтоб сказку сделать былью, преодолеть пространство и простор. В нас воля, сила и великое стремление, а вместо сердца пламенный мотор. Дорогу осилят идущие через тернии к звездам, сквозь относительное к абсолютному, и да пребудет, и да преисполнится в абсолюте единого целого. Каждому свое, всему свое время, и пусть каждый получит сполна увидеть мир в одной песчинке и космос весь в лесной травинке, вместить в ладони бесконечность и в миге мимолетном вечность.